Друзі, усім привіт, сервантік на зв'язку. Сьогодні на вас чекає цікаве та, як завжди, динамічне відео. Я поделюсь з вами своїм оглядом продажів та покупок. А ще поделюсь тим, які речі ви вже задонатили на збір для ЗСУ. І як я ці речі продаю. Буде цікаве та познавальне відео. Погнали! Доброго дня. Посилечко. Дуже дякую. Там скільки з мене? Зараз пече Так, посилочка від підписника. І зараз подивимось. Так, гарно упаковано. Так, довго. Довго буде. Розбирати, вже дома покажу більш детально, все одно я її сплатив одразу. Ці речі я купив у свого підписника. Два таких гарних куманця. На жаль, у цього великого немає кришечки. Кришечка дуже впливає на ціну. Ну, добре, що у цього маленького така кришка в наявності. Цей куманець, його назва Мальва, якщо я не помиляюсь. Вироблені вони на Васильківському заводі, Майоліки. Ось така краса. Зараз я нагадаю, такі речі популярні. Ще три роки тому вони були. В рази, в рази, в декілька разів, даже в 10 разів дешевше. Зараз попит на них виріс після півника Незламності. Ось така популярність прийшла на всю майоліку після Півника Незламності. І ще декілька таких годинничків, це вже е, сучасний. Польот зроблений в, в Незалежній Україні. от Бачите, написано не СССР, а Україна. Це вже не, не позолота, а просто покриття, якийсь лак, краска. Ну, годинничок на ходу в такому свіженькому стані. Годинник побі... побіда, ну, це так вже на запчастини. Ну, механізм на ходу. І жіночий китайський. Таке собі на барахолці я такий продаю по 50 гривень. За все це чоловік попросив 600 гривень. Я не став торгуватися. ми домовились, я одразу зробив йому предоплату на карту. Тому що в процесі розмови я зрозумів, що людині можна довіряти, людина порядна. Валерій, велика вам подяка. Я покупкою дуже доволен, задоволений. Ви можете зв'язатися зі мною, якщо у вас є подобні речі, і запропонувати їх мені. Ми домовимося о ціні, і я у вас їх придбаю. Так що телефонуйте. Мои данные буду будут мои в закрепленному комментарии. Продал картину. Картина называется Наказание. Очень интересная старинная рама. Картина уже была вставлена позже. Видно, что рама изначально была не под этот холст дорощина чуть-чуть, видите. Продал на Виолите за 5000 гривен. Вот такая работа. Старенький холст. Сейчас буду отправлять друзья давно не делал обзор своих продаж есть чем заниматься не всегда есть время снимать ну вот решил поделиться жена продала в своем магазине вот такой глейчик за 60 долларов с бесплатной доставкой то есть доставка его выйдет 20 долларов 40 долларов заработка. И продала вот такой крест. Тоже на Etsy за 45 долларов. Ну, тоже с бесплатной доставкой. Но ну, это вообще жесть. Одна из самых курьезных продаж на Etsy. Вот представляете, 45 долларов человек за что заплатил. Непонятно. Ну, вот такое бывает покупают вот это о том что люди порой спрашивают а что лучше продавать на эдси да вот вот посмотрите что продано ну вот что лучше 45 баксов купить могут все что угодно вот абсолютно все что угодно продал такой вот гелик 44 2. 93 доллара он стоил Скидка была у меня в магазине 10%. Продан, получается, за 83 доллара. Тоже с бесплатной доставкой. Продан на Нидерланды. Вот такие продажи. Еще были продажи на ebay. Но отправил, забыл снять. Продал на Etsy. Баянщик Украина обычный трехрядный баян. Продал его я за 257 долларов с бесплатной доставкой. Доставка мне обойдется, я уже просчитал, Укрпочта 100 долларов, а новая почта 80 долларов, новая почта Global. Поедет он в Америку, новая почта более и надежная еще доставка. Доставляют быстро в течение 7-10 дней и более качественно. Опять же, все возможные комиссии, минус, ну, получится на нем заработать в районе 100 долларов. А вот чем торгует моя жена в своем магазине Etsy. Продала она данный предмет. Вышитую такую картину «Бандуристка в рамочке» за 65 долларов. Конечно, это такая вот рекордная продажа, и моя жена не перестает меня удивлять тем, что у нее получается продать в своем магазине Etsy. Есть такие предметы, что я... Рекомендую ей даже не выставлять, она выставляет, и они продаются быстрее всего. То есть чем более странный предмет, тем он быстрее и дороже продается. Вот в этом я уже убедился точно. Человек купил из Норвегии, еще у него плюс 25% налог. То есть он заплатил еще в районе 20 долларов сверху, и в итоге ему обошлась данная покупка 90 долларов. Вот такие интересные бывают продажи. Продал на eBay такие вот карманные часики Lanco. Часы на ходу. Это Европа, думаю, Франция. Продал я их за 81 доллар плюс 15 доставки. Вообще карманные часы очень специфическая ниша. Продаются они не быстро. Кто в теме, кто торгует на американских маркетплейсах, в курсе, что так вот продаются они очень вязко. Ну, продаются, продаются периодически. Данные предметы задонатили наши друзья Виталий и Евгения. Деньги от продажи данных предметов пойдут на наш сбор. Собираемый, напоминаю, на прицел ночного видения, чтобы наши воины смогли уничтожать врагов и в день, и в ночи. Также вы можете задонатить. У кого есть возможность э, финансы, банка будет в закрепленном комментарии. Э, что у нас тут? Мы имеем. Такую машиночку для стрижки. В идеальном коллекционном состоянии. Это у нас Европа. Есть тут в комплекте дополнительные ножи и документы. Состояние предмета коллекционная. Так, несколько тут ламп. Кто в теме радиолюбитель, напишите, для чего эти лампы и составляют ли они какую-то ценность. Представляют ли они ценность. Так, и фотоаппарат F2. Кто в теме, знает, что это недорогой многосерийный фотоаппарат, который не представляет собой не технической ценности не коллекционной особой но его усиляет его цену усилит наличие коробки тут гарантийный талон это благоприятно повлияет на цену вот так, такие предметы кого заинтересовали данные предметы Пишите мне в личку, мои контакты в закрепленном комментарии. Мы договоримся с вами. Деньги от продажи пойдут на благое дело ради нашей общей... Деньги от продажи данных предметов будут выполнять важную роль в нашей спильной парамозе. Це створена посилочка і в мене отримання 0,93 013 7909. 0,9. І накладний там в мене забрати потрібно накладний платіж. Пробійте накладний платіж, тому що мені не забирати. Годинничок. Ось такий цікавий годинничок. Нічого не дає. Ось така булава. Но там внутрі немає фіксаторів. Не можна так протестувати. так буду забирати це 5 так візьміть отсюда 4 с половиной одразу один на 5 тисяч отримав і одразу ж його потратив на цей годинник така робота а вот как выглядят вблизи часики булава. Модель называется Акутрон. Выглядят очень стильно. Глубокая позолота. 40 микрон. Вот так выглядит механизм. Этот механизм называется камертонный. Часы эти 60-х годов. Вот такая красота. Конечно же, я рискнул, купив часы, которые не тестировались за 5000 гривен. Вот крышка так выглядит. Не хватает здесь фиксатор. Вот типа такого элемента должен быть, его здесь нету. Но где-то приходится в моей профессии рисковать. Сейчас буду отсылать своему часовщику. Вот такая красивая моделька. Стекло в хорошем состоянии. Циферблат не выгоревший, не, не полопавшийся. В целом часы в хорошем состоянии. Есть потертости на позолоте, потери. Но в общем, часы состояния на 4 с плюсом. Еще подписник, кое-что задонатил. Это речи на продаж для сбора на ЗСУ. Дома больше детально покажу. Так, еще посылочка от подписника, Вот. Моему бульдога тоже интересно, что ж там за посылочка. Злой, злой собаца. Будем сейчас распечатывать, посмотрим. Это человек задонатил эти предметы на продажу для ЗСУ. На сбор для ЗСУ. Злой, злой. Так, Вот что выслал мне мой коллега Сергей из Черновцов. Сереж, привіт. Велика тобі дяка за це. Такі настольные часы. Часы на ходу. Радио сельга. Повреждений на корпусе нет. деревянная шкатулка без потерь, без трещин и аудиокассета запечатанная. Сергей сам оплатил посылку, за что ему отдельное спасибо. Друже, дякую, що дивишся мої відео до кінця. Якщо ти ще не підписан, обов'язково підпишись на канал, тисни на вподобайку, коментуй. А ще долучайся до збіру на приціл ночного бачення для ЗСУ. Банка в закріпленому коментарі. Всім добра! Слава Богу, слава Україні і слава ЗСУ!